евро. Ну, евро. Если в Чечне... Да. эксперт... В случае, когда был совершен марш 470 Какая? метров, вот, как бы, по, по всей истории, по, по всем войнам. Два терминала, старый и новый, полностью под нашим контролем. Но особенно ночью регулярно заходят диверсионные группы, которые работают с глушителем, с хорошим оборудованием хорошо обученные, которых приходится постоянно гонять по зданию. И если старый терминал толково просматривает территорию вокруг себя, соответственно новый не может выдвинуться на такую позицию, чтобы видеть в хорошем обзоре. И приходится постоянно ловить внутри. Ну благодаря тому, что позиции грамотно расставлены, как бы постоянно каждый раз пресекаем все их попытки.

Її просто там засади сидять, там дуже тяжко добиратися. Там раніше частіше возили, а зараз там просто зі всіх сторін там б'ють. Там стіни дуже слабенькі, там вони так прострілюють, що нам приходиться лягати на землю, щоб ніби так не попали під полі. Скажу ще пару слов буквально. Канатермінал. Проходять через три засади. три засады с известными огневыми точками. С каждой засады стреляют из РПГ, это реактивный гранатомет. Стреляют с СПГ, это станковый гранатомет реактивный. Стреляют ДШК, крупнокалиберный пулемет. Стреляют утесы с прицелами. И под вот этим вот огнем едут на терминал обратно. По броне тарабанит, осколки летят, взрывается РПГ перед машиной, сбоку машины, попадали РПГ в колеса, разрывали колеса, вырывала мосты, пробивало броню, едет десант, три человека ранено. Одно пробитие только от утеса, три человека было ранено. Выздоравливай, поправляйся там. Ждем тебя. Дети на скорой. Ты мне сказал, часть моей заслуги. Все ребята вернулись.